на очі. Краснотёзы на мотоциклах. Бразилия! Уважаемые зрители, давайте поаплодируем нашим участникам. На вас сегодня радовали наши доблестные спортсмены национальной сборной Белорусского союза конькобежцев. Ну а на манеже, конечно, артисты цирка, клоуны, Шумин и Малевич. Колесо смелости Андрей Погорелов. Канатоходцы заслуженного артиста России Михаила Днепровского. Воздушные полотна сестры Ковалевы. Жонглер Адриана